В преддверии светлого праздника Рождества Христова, конечно же, мы собрались здесь не случайно. По приглашению вместе с нами здесь сейчас находится милая девушка Лилия Корсу, которая, как и любой молодой человек, хочет быть счастливой, иметь семью, расти детей, просто жить. Но в силу сложившихся жизненных обстоятельств в этом она испытывает определенные проблемы. Как многие из вас знают, ей требуется сложная операция по трансплантации почки. Все мы сегодня собрались здесь для того, чтобы поддержать ее материально, в силу своих возможностей и морально, безусловно. Поэтому в канун Рождества мы приготовили для тебя такой подарок. Это праздничное выступление. Не, сегодня для тебя. Итак, мы начинаем. Здравствуйте. В эти праздничные новогодние дни с вами снова Общественный видеопортал Каховка Life. Ох, какое необычайно веселое время зима. Каких только потех и интересных занятий не предлагает нам матушка природа. Это и снежная баба, лыжи и коньки, катание на санках с горки, игры в снежки и, конечно же, добрый Дедушка Мороз. И это шутка. Шутки? Шутить вздумай. Помимо этого, всем христианским миром отмечается светлый и радостный праздник Рождества Христова, который традиционно сопровождается гуляниями и, естественно, рождественскими колядками. На столе свята вечеря, вся родина за столом, открывает ангел двери по нам сповещает про народжение Христа. хаті свято розцвітає, мріє душу доброта, пахне хлібом і котею, вся є зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим янголом. Щоб люди в гріхах не томились, щоб віра іскрилась в серцях, Господня явилася милість, І до неба осяяла шлях, дитятко в хліві народилась. Бо в хату ніхто не впустив, а ясла прості послужили за ліжком цареві царі. Це дві маляти, син Божий, дай на землю прийшов, щоб бід багатий, щоб кожен, спасіння у ньому знайшов. Коли з неба не добру, З Новим роком вітаємо щиро вас усіх. Нехай малий Ісус на сіні, щоб дивну ніч на свій прийшов, дарує вам надію, віру, а також щастя і любов. Ході смачної, поляди голосної. Всіх благ на кожному кроці. Новому 2017 році. Что чем веселее и интереснее проходит обряд колядования, тем лучше будет наступающий год. Обряд колядования сопровождается музыкой, танцами и веселыми играми. В благодарность колядники получают сладости и монетки. Угощение принято оставить себе, а вот деньги нужно потратить только на добрые дела. Где собрались свои друзья и те люди кому-то не безразлично и я думаю что им есть что сказать есть такие слова в библии радость человеку благотворительность его радостно человеку становится когда не только он получает подарки а когда он их дает так вот для лили знакомые и малознакомые люди приготовили подарок. Потому что и для них это радость, потому что помогать тем людям, которые нуждаются в этом, это Божье дело. И Господь дает радость тем людям, которые благотворят другим искренне и от чистого сердца. Господь любит тебя, Лилечка. Э, наша общественная организация собрала э, 760 э, 760 долларов и мы собирали это очень долго и нелегко я вам скажу мы а, организовывали ярмарки а, находились люди которые узнавали о трудностях лили и жертвовали эти деньги а, организовывали байки на байкер с сечи до да, продажи и я вам хочу сказать так немножко по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, и вот собралась вот такая сумма, Лилечка. Это тебе, это то немногое, не, не что что тебе надо, еще надо много собирать. Но я думаю, что Господь усмотрит и все остальное. Самое главное, что приближается Рождество. Это удивительный праздник рождения Спасителя в наш мир. Так вот, Иисус Христос любит тебя. Господь приготовил для тебя удивительное и прекрасное. Ты только с Ним разговаривай, общайся с Ним. И я тебя поздравляю. Мы тебя поздравляем. Да, Лиличка, мы тут тоже приготовили. То, что наши наколедовали, ребята, это, конечно, не очень-то много, но мы думаем, что понемножку и соберем. Я хочу поблагодарить всех. Благодаря вам я живу и буду жить. Люди, будьте отзывчивыми, благосклонными. Помогайте тем, кто нуждается в вашей помощи. Творите добро, и оно обязательно к вам вернется. С Рождеством Христовым, любимая Каховка! Всех благ!